не создается, блекнет восторг новизны. Но неизменный, как грусть остается, связь через сны. Успокоение, забыть бы, уснуть бы, сладость опущенных век. Сны открывают грядущего судьбу, вяжет навек. Все мне, чтобы не думал украдкой, ясно, как чистый кристалл. Нас неразрывной и вечной загадкой сон сочетал. Я не молю, о Господь, уничтожи муку грядущего дня. Нет, я прошу его, Боже, пошли ему сон про меня. Пусть я при встрече с тобой обледнею, как эти встречи грустны. Тайна одна, мы бессильны пред нею. Связь через сны. Продолговатый и твердый овал, черное платье раструбы, юная бабушка, кто целовал ваши надменные губы, руки, которые в залах дворца вальса Шопена играли, по сторонам ледяного лица локоны в виде спирали, темный, прямой и взыскательный взгляд, взгляд к обороне готовый, юные девушки так не глядят, юная бабушка, кто вы? Сколько возможностей вы унесли, и невозможностей сколько, в ненасытимую прорву земли, двадцатилетняя полька. День был невинен, и ветер был свеж, темные звезды погасли. Бабушка, этот жестокий мятеж в сердце моем не от вас ли? Thank you.
Я знаю, ты близкая мне, больному так нужен покой. Прильнувши к седой старине, торжественно брежу во сне. С тобою, мой свет, говорю. Пьяни, весели меня боль, ты мне обещаешь зарю? Нет, с этой свечой догорю. Так слушай, как память остра, недаром я в смертном бреду. Вчера еще были вчера заветные лес и гора. Я белую деву искал, ты слышишь, ты веришь, ты спишь. Я древнюю деву искал, и рок мой раскатом звучал. Вот иней мне кудри покрыл, дыхание спирала зима. И ветер мне очи слепил, и рок мой неверно трубил. Так слушай, как слушал тогда я голос пронзительных вьюг. Что было со мной в те года, тому не бывать никогда. Я твердой стопою схожу. О, слушай, предсмертный завет! В последний тебе расскажу, я белую деву бужу. Вот, спит она в облаке мглы на темной вершине скалы, и звонко взывает орлы свои, расточая хвалы. Как странен мой траурный бред, то бред обнищалой души. Ты — свет мой, единственный свет. Другой в этом трауре нет. Уютны мне черные сны, в них память свежеет моя. В видениях седой старины, бывалой, знакомой страны. Мы были, но мы отошли. И помню я звук похорон, как гроб мой тяжелый несли, как сыпались комья земли. Сады моей души всегда узорны, в них ветры так свежи и тиховейны, в них золотой песок и мрамор черный, глубокие прозрачные бассейны. Растения в них, как сны необычайны, как воды утром розовеют птицы, и кто поймет намек старинной тайны, в них девушка в венке великой жрицы. Глаза с отливом чистой серой стали, и щеки, розоватый жемчуг юга, сокровище немыслимых фантазий, и руки, что ласкали лишь друг друга, переплетясь в молитвенном экстазе. У ног ее две черные пантеры с отливом металлическим на шкуре. Взлетев от роз таинственной пещеры, ее фламинго плавает в лазуре. Я не смотрю на мир бегущих линий, мои мечты лишь вечному покорны. Пускай сирока бесится в пустыне, сады моей души всегда узорны. Спасибо. Сегодня я вижу грустен твой взгляд, и руки особенно тонкие, колени обняв. Послушай, далеко-далеко на озере чад, изысканный вроде жираф. Ему грациозная стройность снега дана, и шкуру его украшает волшебный узор, с которым считаться осмелится только луна, дробясь и качаясь на влаге широких озер. Вдали он подобен цветным парусам корабля, и бег его плавит, как радостный птичий полет. Я знаю, что много чудесного видит земля, когда на закате он прячется в мраморный грот. Я знаю веселые сказки таинственных стран, про черную деву, про страсть молодого вождя. Но ты слишком долго вдыхала тяжелый туман. Ты верить не хочешь во что-нибудь, кроме дождя. И как я тебе расскажу про тропический сад,
про стройные пальмы, про запах немыслимых трав. Ты плачешь? Послушай, далеко на озере чат изысканный вроде жираф. Я вежлив с жизнью современную, но между нами есть преграда. Все, что смешит ее надменную, моя единая отрада. Победа, слава, подвиг, бледные слова, затеянные ныне, гремят в душе, как громы медные, как голос Господа в пустыне. Всегда ненужное и непрошенное в мой дом спокойствие входило. Я клялся быть стрелою брошенной, копьем Немврода или Ахилла. Но нет, я не герой трагический, я ироничнее и суше. Я злюсь, как идол металлический среди фарфоровых игрушек. Он помнит головы курчавые, склоненные к его подножью, жрецов молитвы величавые, грозу в лесах, объятых дрожью, и видит горестно смеющийся всегда недвижные качели, где даме с грудью выдающийся пастух играет на свирели. Только змеи сбрасывают кожи, чтоб душа старела и росла. Мы, увы, со змеями не схожи, мы меняем души, не тела. Память, ты рукою великанши жизнь ведешь, как под усцы коня. Ты расскажешь мне о тех, что раньше в этом теле жили до меня. Самый первый, некрасив и тонок, полюбивший только сумрак рощ, лист опавший, колдовской ребенок, словом останавливавший дождь. Дерево да рыжая собака, вот кого он взял себе в друзья. Память, память, ты не сыщешь знака, не уверишь мир, что ты был я. И второй, любил он ветер с юга. Любил он ветер с юга, говорил, что жизнь его подруга, коврик под его ногами мир. Он совсем не нравится мне. Это он хотел стать богом и царем. Он повесил вывеску поэта над дверьми мой молчаливый дом. Я люблю избранника свободы, мореплавателя и стрелка. Ах, ему так славно пели воды и завидовали облака. Высока была его палатка, мулы были резвы и сильны, как вино впивал он воздух сладкий белому неведомой страны. Память, ты слабее год от году, тот ли это или кто другой, променял веселую свободу на священный долгожданный бой. Я угрюмый и упрямый зодчий храма, восстающего во мгле. Я возревновал о славе отчи, как на небесах и на земле. И сердце будет пламенем палима, когда взойдут ясны стены нового Иерусалима на полях моей родной страны. Предо мной предстанет мне неведом путник, скрыв лицо, но все пойму. Видя льва, стремящегося следом, и орла, летящего к нему. И крикну я: «Ну разве кто поможет, чтоб душа моя не умерла?» Только змеи сбрасывают кожу. Мы меняем души, не тела. Отнюдь не вдохновение, а грусть меня склоняет к описанию вазы. В душе шумят раскидистые вязы, и можно только увеличить груз, уже вполне достаточный, скребя пером перед цветущей колодой, петь нечто, сотворенное природой, в конце концов описывать себя. Но гордый мир одушевленных тел скорее в себе, чем где-то за горами, имеет свой естественный предел, который не расширишь зеркалами. Другое дело — глиняный горшок. Пусть то, что он недвижимость, не точно, но движимость тут выражена в том, что он из природы делает прыжок в бездушие. Он радует наш глаз бездушием, которое при этом и помогает быть ему предметом, я думаю, в отличие от нас.
И все эти повозки с лошадьми, тем паче нарисованные лица, дают, как все, что создано людьми, им от себя возможность отделиться. Античный зал разжевывает тьму. В окне торчит мускулатура штробля, и своды, как огромная оглобля, елозят по затылку моему. Все эти яйцевидные шары мне чуждые, как Сириус, Канопус, в конце концов напоминают глобус или более далекие миры. И я кручусь, как муха у виска, над этими пустыми кратерами, отталкивая русскими баграми метафору, которая близка. Но что ж я, впрочем, эта параллель с лишенным возвращения астронавтом дороже всех. Не склонный к полуправдам могу сказать. За 3-9 земель от жизни захороненный во мгле предмет уже я неодушевленный. Нет скорби о потерянной земле, нет страха перед смертью во Вселенной. Мимо ристалищ, капищ, мимо храмов и баров, мимо шикарных кладбищ, мимо больших базаров, мира и горя мимо, мимо Мики и Рима, синим солнцем палимы, идут по земле пилигримы, вечные они, горбаты, голодны, полуодеты, глаза их полны заката, сердца их полны рассвета, за ними поют пустыни, вспыхивают зорницы, звезды дрожат над ними, и хрипло кричат им птицы, что мир останется прежним, да, останется прежним, ослепительно снежным и сомнительно нежным. Мир останется лживым, мир останется вечным, может быть, постижимым, но все-таки бесконечным. И значит, не будет толку от веры в себя, до Бога. И значит, остались только иллюзия и дорога. И быть над землей закатом, и быть над землей рассветом, удобрить ее солдатам, одобрить ее поэтам. Мне грустно на тебя смотреть. Какая боль, какая жалость. Знать только иловая медь нам в сентябре с тобой осталась. Чужие губы разнесли твое тепло и трепет тела. Как будто дождик моросит с души немного омертвелой. Ну что ж, я не боюсь его. Иная радость мне открылась. Ведь не осталось ничего, как только желтый тлен и сырость. Ведь и себя я не сберег для жизни тихой, для улыбок. Как мало пройдено дорог, как много сделано ошибок. Смешная жизнь, смешной разлад. Так было, и так будет после. Как кладбище усеян сад, в берез изглоданные кости. Вот так же отцветем и мы, и отшумим, как кости сада. Коль нет цветов среди зимы, так и грустить о них не надо. Пришли ты в роще детское пение, над серебряными деревьями звенящие, звенящие голоса. В сумеречном воздухе пропадающие, затихающие постепенно. В сумеречном воздухе исчезающие небеса. Проплывают облака и гаснут. Это дети поют и поют, черные ветки.
ветви шумят, голоса взлетают между листьев, между стволов неясных. В сумеречном воздухе их не обнять, не вернуть назад. Только мокрые листья летят на ветру, спешат из рощи, улетают, словно слышат издали какой-то осенний зов. Проплывают облака, это дети поют ночью-ночью. От травы до вершин все биение, все дрожание голосов. Проплывают облака, эта жизнь проплывает, проходит. Привыкай, привыкай, эта смерть мы в себе несем. Среди черных ветвей облака с голосами, с любовью. Проплывают облака, это дети поют обо всем. Слышишь ли ты в роще детское пение? Блестящие нити дождя переплетаются в звенящие голоса. Возле узких вершин в новых сумерках на мгновение видишь сызнова угасшие небеса. Проплывают облака, проплывают, проплывают над рощей. Где-то льется вода, только плакать и петь вдоль осенних оград. Все рыдать и рыдать, и смотреть все вверх, быть ребенком ночью. И смотреть все вверх, только плакать и петь, и не знать утрат. Где-то льется вода вдоль осенних оград, вдоль деревьев неясных. В новых сумерках пенье, только плакать и петь, только листья сложить. Что-то выше нас проплывает и гаснет. Только плакать и петь, только плакать и петь, только жить. Сохрани мою тень. Не могу объяснить. Извини. Это нужно теперь. Сохрани мою тень. Сохрани. За твоей спиной умолкает в кустах беготня. Мне пора уходить. Ты останешься после меня. До свидания, стена. Я пошел. Пусть приснятся кусты вдоль уснувших больниц, освещенной луной, как и ты. Постараюсь навек сохранить этот вечер в груди. Не сердись на меня. Пусть останется все впереди. Сохрани мою тень. Эту надпись не нужно стирать. Все равно я сюда никогда не приду умирать. Все равно ты никогда не попросишь «вернись». Если кто-то прижмется к тебе, дорогая стена, улыбнись. Человек — это шар, а душа — это нить, говоришь. В самом деле глядит на тебя неизвестный малыш. Отпустить, говоришь, вознестись над зеленой листвой. Ты глядишь на меня, как я падаю вниз головой. Не хочу умирать, мне не выдержать смерти уму. Не пугай малыша, я боюсь погружаться во тьму. Не хочу уходить, не хочу умирать, я дурак. Не хочу погружаться в сознание во мрак. Только жить подпирая твой холод плечом. Ни себе, ни другим, ни любви, никому, ни при чем. Только жить и на все наплевать, забывать. Не хочу умирать, не могу я себя убивать, так окрикни меня, мастерица ругать и кричать, так окрикни меня, так легко малыша напугать. Так окрикни меня, не то сам я сейчас закричу. Эй, малыш, и тотчас по пространствам пустым полечу. Ты права,
нужно что-то иметь за спиной. Хорошо, что сейчас остаются во мраке со мной. Небезгласный агент с голубиным плащом на плече. Ни душа и ни плоть, только тень на твоем кирпиче. Изолятор тоски или просто движение вперед? Надзиратель любви или просто мой русский народ? Хорошо, что нашлась та, что может и вас породнить. Хорошо, что всегда все равно вам, кого вам казнить. За тобою тюрьма, а за мною лишь тень на тебе. Хорошо, что ползет ярко-желтый рассвет по трубе. Хорошо, что кончается ночь. Приближается день. Сохрани мою тень. Так долго вместе прожили, что вновь 2 января пришлось на вторник, что удивленно поднятая бровь, как со стекла автомобиля дворник, с лица сгоняла смутную печаль, незамутненной оставляя даль. Так долго вместе прожили, что снег, коль выпадет, то думалось навеки, и дабы не зажмуривать ей век, я прикрывал ладонью их и веки, не веря, что их пробует спасти, метались там, как бабочки в горсти. Так чужды ты были всякой новизне, что тесные объятия во сне, бесчестие и любой психоанализ, что губы, припадавшие к плечу, с моими задувавшими свечу, не видя дел иных, соединялись. Так долго вместе прожили, что рось семейства на обшарпанных обоях сменилась целой рощей берез, и деньги появились у обоих, и 30 дней над морем и закат грозил пожаром Турции закат. Так долго вместе прожили, без книг, без мебели, без утвари на старом диванчике, что прежде чем возник, был треугольник перпендикуляром, восставленным знакомыми стаймя над слившимися точками двумя. Так долго вместе прожили мы с ней, что сделали из собственных теней мы дверь себе. Работаешь ли, спишь ли, но створки не распахивались врозь, и мы прошли их, видимо, насквозь, и черным ходом в будущее вышли. Уж сколько их упало в эту бездну, разверстую вдали. Настанет день, когда и я исчезну с поверхности земли. Застынет все, что пело и боролось, сияло и рвалось. И зелень глаз моих, и нежный голос, и золото волос. И будет жизнь с ее насущным хлебом, забывчивостью дня. И будет все, как будто бы под небом и не было меня. Изменчивый, как дети, в каждой мине, и так недолго злой. Любивший час, когда дрова в камине становятся золой, виолончель и кавалькады в чаще, и колокол в селе. Меня, такой живой и настоящий, на ласковой земле. К вам всем, что мне ни в чем не знавшие меры, чужие и свои. Я обращаюсь с требованием веры и с просьбой о любви. И день, и ночь, и письменно, и устно, за правду, да и нет. За то, что мне так часто слишком грустно, и только 20 лет. За то, что мне прямая неизбежность прощения обид. За всю мою безудержную нежность и слишком гордый вид.
за быстроту стремительных событий, за правду, за игру. Послушайте, еще меня любите за то, что я умру.